микрофон выбрать? Есть ли жизнь после вокала в шкафу? Автотюн лучший друг или стыдоба? Обо всем по порядку вы узнаете в серии в следующих видео. Итак, я создала 3 видеоурока, посвященные записи вокала в домашних условиях. Первый урок более теоретический, так сказать, подготовительный. В нем я расскажу, какое оборудование вам понадобится для записи вокала, а также как лучше всего обустроить ваше помещение для наиболее качественной записи. Во втором уроке мы уже на практике посмотрим, как записывать вокал. Я покажу, как я работаю в программе Ableton Live, расскажу, что нужно делать, что не нужно, дам необходимые советы. Ну а в третьем видео я покажу и расскажу, как обрабатывать вокал, какие программы, плагины для этого использовать. Ну что, поехали! Итак, начнем с разговора о том, какое оборудование нам понадобится. Во-первых, это, конечно же, компьютер или ноутбук с установленной программой звукозаписи. В принципе, неважно, какую программу вы используете. Самые популярные это Cubase, Ableton Live, Logic Pro. Вы можете спросить у ваших музыкантов, возможно, кто-то из них уже пользуется какой-то программой, и в таком случае вам будет удобнее пользоваться одной и той же программой, чтобы обмениваться вашими музыкальными проектами. Итак, следующий пункт — это, конечно же, микрофон. Микрофоны бывают разные, бывают конденсаторные и бывают динамические. Такие динамические микрофоны чаще всего используются для живых выступлений. Дело в том, что у него очень узкий угол направленности. Это сделано для того, чтобы ваш голос четко попадал в микрофон, а шумы, посторонние звуки и звук других инструментов не улавливался микрофоном. В принципе, такие микрофоны стоят дешевле. Ими также можно пробовать записывать различные демки в домашних условиях. Но для более качественной записи, конечно же, лучше использовать конденсаторные микрофоны. У конденсаторных микрофонов не только шире угол захвата, но и также, как правило, более широкий диапазон частот. То есть от низких до высоких частот весь ваш богатый тембр голоса лучше будет захватываться вот этим конденсаторным микрофоном. Также есть 2 немаловажные детали, которые улучшат качество вашей записи. Это специальный держатель для микрофона, так называемый паук. Он гасит негативное влияние от стойки, если вы, допустим, так ударили случайно или задели шнур микрофона. Также он гасит такие низкочастотные шумы и вибрации, например, от соседей или с улицы. Также вам понадобится вот такой вот поп-фильтр. Он не дает вот таким вот взрывным согласным пробиваться в ваш микрофон. Ну и в целом оберегает от ненужных всплесков эмоций из вашего рта. Также хочу обратить ваше внимание на то, что в настоящее время бывают 2 типа выходов на микрофонах. Это аналоговый XLR-выход, который идет в аудиокарту. Но также есть USB-микрофоны, которые напрямую идут в компьютер, в обход аудиокарты. Я на самом деле пересмотрела множество роликов, обзоры про эти USB-микрофоны. Многие очень скептически относятся к таким нововведениям и говорят о том, что такие микрофоны подходят только для записи дикторской речи, либо для записи подкастов. Но для более объемного звучания вашего вокала лучше использовать связку микрофон-аудиокарта. Но на самом деле сейчас технологии шагнули вперед. И, например, у компании Audio-Technica есть очень популярный недорогой микрофон AT2020, который имеет аналоговый выход. Но и также я видела, что компания выпустила такой же его аналог, но с USB-выходом. В принципе, можно найти сравнение звучания этих 2 микрофонов и выбрать подходящий для вас. Смысл в том, что USB-микрофон чуть-чуть стоит дороже, но таким образом вы экономите деньги на покупке аудиокарты. Но тут же стоит заметить то, что если вы собираетесь, например, когда-нибудь записывать, кроме вокала, еще какие-то инструменты, например, пианино, синтезатор, гитару и так далее, без аудиокарты такой возможности у вас, к сожалению, не будет. В принципе, есть микрофоны, которые имеют 2 выхода, аналоговый и USB. Это будет стоить также, если вы купите сразу аналоговый микрофон и аудиокарту. Ну а в принципе, если вы собираетесь только записывать вокал, какие-то демки, USB-микрофона, на мой взгляд, будет вполне достаточно. Тем более, что какие-то из них, возможно, будут поддерживать
подключение к iOS, то есть к планшету, к телефону, что, в принципе, очень удобно. Вы можете записывать ваши демки просто где угодно. Здесь только еще нужно добавить, что выбирать USB-микрофон нужно с выходом на наушники. Иначе, если вы будете использовать выход на наушники в вашем компьютере, вы будете слышать очень большую задержку. Проще говоря, вы будете петь под музыку, а в наушниках слышать ваш голос только через несколько миллисекунд. Естественно, в таких условиях записывать вокал просто невозможно, а подключая наушники в ваш USB-микрофон, вы будете напрямую слышать звук вашего голоса. Конечно же, вам необходима будет стойка напольная, либо, например, тех же самых USB-микрофонов. Обычно стойка идет в комплекте, но она, скорее всего, настольная. Ну, в общем-то, вариантов множество. Выбирайте то, что подходит именно вам. Ну и следующий пункт. Если вы выбрали все-таки микрофон с аналоговым выходом, то вам, конечно же, понадобится аудиоинтерфейс, аудиокарта. Они различаются, в принципе, количеством входов, то есть какое количество инструментов одновременно вы хотели бы записывать. На примере Focusrite могу сказать, что самая простая карта имеет один XLR-выход для микрофона и один линейный, допустим, для гитары, либо для записи синтезатора или фортепиано в моно. Следующий уровень — это два комбинированных выхода. Комбинированные выходы значит то, что вы в одно и то же гнездо можете вставить как XLR, так и джек. Ну и дальше чаще всего остаются этих два комбинированных выхода, и сзади карточки добавляется количество линейных входов. Все зависит от вашего желания. Хотите вы записывать только микрофон и иногда, может быть, гитару, либо вы хотите использовать эту карточку, например, для отдельной записи микрофона, потом, возможно, вставить стереовыход для записи фортепиано или синтезатора, ну и так далее. Как на микрофоне, так и на карточке лучше, конечно, не экономить. Самые бюджетные варианты — это, например, фирма Behringer, которая предлагает аудиокарты за 3500, микрофоны за 3500. Но, конечно, о качественной записи здесь не идет речь. Это также чаще всего подходит больше для записи просто голоса. Для вокала же лучше рассматривать более дорогие модели. Например, можно рассмотреть такие фирмы, как АКГ, Аудиотехника, Shure. Ну и выбирать микрофоны, начиная от 10 тысяч рублей. Также и аудиокарты. В принципе, самые бюджетные в таком нормальном среднем сегменте начинаются от 10 тысяч рублей. Это такие фирмы, как Focusrite, Steinberg, Roland, ну и так далее. Также вы можете увидеть комплекты, состоящие из микрофона, аудиокарты и наушников. Но на самом деле лучше не экономить, приобрести все по отдельности. Вы доплатите не очень большие деньги, но получите большой прирост в качестве. Следующий пункт — это наушники. Ну и самый главный критерий при выборе наушников для записи вокала — это чтобы они были полностью закрыты, чтобы звук вашей минусовки не шел в микрофон. Ну и в принципе, чтобы они были удобными, удобно сидели на голове, нигде не натирали, не давили, чтобы вам было в них комфортно, и вы не отвлекались и спокойно могли записывать вокал. Ну и последний критически важный пункт — это помещение, в котором вы записываетесь. Вы можете купить дорогой микрофон, дорогую аудиокарту, потратиться на хороший ноутбук. Но если помещение будет не подготовлено, к сожалению, все это будет напрасно. Итак, самое крутое, конечно, что вы можете сделать, это нанять специалистов-акустиков, чтобы они обработали ваше помещение. Но если вы смотрите это видео, то, скорее всего, вы бы хотели узнать, как в домашних условиях организовать более-менее подходящие условия для записи. Итак, что по интерьеру, в принципе, вы могли бы сделать? Это, во-первых, положить ковер на пол, во-вторых, повесить шторы, причем чем тяжелее и толще они будут, тем лучше. Они не только будут поглощать звук в самой комнате, но и также немного заглушать посторонние шумы с улицы. Также самое опасное для вашей вокальной комнаты — это голые бетонные стены параллельно друг другу. Самое полезное, что вы можете сделать с голыми стенами, это заставить их книжными шкафами, причем там не должны быть стеклянные двери. Лучше всего это просто книжные полки. Если у вас нет такой возможности, вы можете повесить на стены книжные полки. Также вы можете использовать немного акустического поролона
Но, в принципе, это не очень хорошая идея. Он у меня здесь висит скорее для декора, потому что после того, как я его повесила, особой разницы я не заметила. Но в целом у меня книжные полки и вот этот поролон, он немножко заглушает звук. Ну и в принципе комната не должна быть очень большой и очень свободной. Она должна быть не очень большого размера, чтобы в ней стояло побольше какой-нибудь мебели, опять же, книжных шкафов, диваны и так далее. Дальше вам необходимо походить по комнате и поискать наиболее заглушенный угол. Можно попробовать кричать, но лучше всего хлопать. Я слышу такие отражения, причем они гуляют у меня от стены к стене, потому что, к сожалению, да, у меня параллельные стены, не совсем голые, но звук все равно летает. Хотя рабочее место находится у меня здесь, я практически никогда не записываю здесь вокал, только какие-то, может быть, демки, быстрые наброски. Но так как у меня очень маленькая, в принципе, квартира, можно сказать, студия, я не располагаю возможностью переставить этот стол, поэтому стол у меня стоит здесь я свожу музыку, а записываю вокал я в противоположном углу, там, где у меня стоит шкаф. И мы переходим к следующему пункту. Когда вы нашли наиболее благоприятное место, где не слышно никаких отражений, никаких эхо, вы можете поставить туда специальный вокальный экран. Он поможет также заглушить посторонние отражения. Если вы воспользуетесь моими советами и немножко заставите комнату мебелью, то его вполне будет достаточно. Кроме того, сзади себя я ставлю 2 стойки и вешаю покрывало. Это также не дает звуку отражаться от задней стены. Но, например, у меня очень хороший шкаф. Наверное, в следующем выпуске я покажу, как я записываю вокал. Если вы хотите сэкономить на покупке вот этого вокального экрана, все, что вам нужно сделать, это всего лишь открыть двери вашего шкафа, повесить на них покрывало либо одеяло. Ну и, в принципе, вот как я сказала, сзади тоже соорудить какую-нибудь ширму. И, в принципе, все. Я в своей комнате обнаружила, что именно в этом углу, где стоит шкаф, наиболее благоприятные условия. Не стоит совсем залезать в шкаф, потому что все-таки голосу необходим воздух, потому что мы постоянно находимся в каких-то помещениях, либо на улице. На улице тоже есть определенная акустика. Нашему голосу, в принципе, естественно, находиться в каком-то пространстве. Поэтому, если вы совсем заберетесь в шкаф, закроетесь там, будет слышно, что вы сидите в какой-то коробке, будет абсолютно неестественный звук, поэтому крайне не рекомендую это делать. Так же, как и не рекомендую строить совсем заглушенные со всех сторон вот этим акустическим поролоном будки, потому что также звук будет слишком сухой. Конечно, вы будете его потом обрабатывать, накладывать какую-нибудь реверберацию, но все равно очень много каких-то призвуков, частот этот поролон будет поглощать. Поэтому лучше, как я сказала, немножко обработать комнату и использовать вот такую какую-то заглушку, либо шкаф, либо вот этот покупной специальный вокальный экран. И этого, в принципе, будет достаточно. Так, надеюсь, это видео было для вас полезно. Но в следующем видео я более подробно на практике покажу и расскажу, как я записываю вокал, дам основные советы. Поэтому подписывайтесь, чтобы не пропустить новые видео. Пишите ваши вопросы в комментарии. Может быть, что-то я забыла упомянуть. Обязательно постараюсь ответить. Ну а с вами была Марион. Хорошей вам кармы!